Приехал на дачу, распалил камин. На улице -1 где-то. Камин горит 2 часа. Сильно его не кочегарил. Нижняя поддувала закрыта. Температура почти 100 градусов. На дымоходе 200. — 18 градусов в доме. Быстро прогреется помещение, особенно когда поставил 4 вентилятора, плюс в печке встроен турбофен. Для дачи, если не живешь, отличный вариант. Быстро прогреет комнату.